Игра была достаточно хорошей. Киев хорошая команда. Я думаю, что главное, что нам помогло в этой игре, это то, что мы хорошо сыграли в защите. И надеюсь, что мы также хорошо будем играть в защите до конца сезона. Евгений Викторович, да. изменился потенциал вашей команды? Ну, я вам скажу, бюджет изменился, а потенциал, я не знаю, не мне судить. И давайте чуть подождем время, сыграли всего только пять игр. И нам еще предстоит отсюда выезд серьезный, это Донецк и Мариуполь. Ну, вот, и после первого круга уже можно будет говорить о потенциале и там, обо всем остальном. Сейчас, вы видите, две игры было, и в принципе, в большому счету, я обоими доволен. Просто первые, если бы мы играли так же в защите, как сегодня, то я думаю, могла бы игра получиться более интересно. А вот скажите, сегодня Бобров очень много ошибок задел. Да. Была, не было ли установки страховать середину? Не было, не было. Очень хорошую игру показал Бобров. Да, и понравилась мне команда ВК Киев. Я думаю, что очень много будет проблем. У противников очень такая своеобразная, неординарно, оставила свой стиль, поставленный на игре с периметра. Ну вот, есть, я знаю, проблемы из-под кольца, поэтому мы не страховали. Задача была больших, справиться один в один. Самая главная задача была справиться с периметрами. Я думаю, что нам это получилось. Мы плохо сегодня играли в защите. Мы плохо начали первую половину. Мы не боролись, мы вяло бегали за ними, они играли с энергией, с потенциалом, они старались на каждом моменте выиграть мяч, выиграть его, а мы как-то все вальяжно так ходили, пропускали, я не знаю, легкие очки, не боролись, мы опять же проиграли сегодня подбор. И в этом, я думаю, наша слабость в первую очередь. Всегда после на пресс-конференции я тоже сказал, я говорил, мы не выиграли, но наша команда лучше. Сегодня я не могу сказать то же самое. Игрока, кто должен быть, снайпер, не попал сегодня. А защите не работал. Потому, потому что, поэтому я должен сказать, мы не хорошо играй сыграли mm -hmm. мне кажется сыграли сибоня что uh, ми божен сказать наша команда нас есть снайпер но снайпер не попали если снайпер не попали он не может делать другой, один-один. А наш, а наш нужно игрока, что можем делать меньше, что только бросать. Должен работать на защите, должен, должен работать на подбор. И если снайпер не работает, on može pomagati komanda. Raboti na raboti, ne zašiti. Eta što To nas, mi čuštvojš. Čuštvojte. Mm -hmm. Nije govorio pro a maladoja komanda. Oči mnoga vješi ja skazati tože same. Svobodnija ja dumađu, što... Maradoja komanda dođe i grad ljuče. Amerikanjec sivodnje nije vidio. No. Mi poručili Amerikanci i mi hoćem što Ukrajinjec может бросать, может играть один-один. Если мы получим американец с so great personality. Если у нас будет американец, ну, достаточно сильная личность, которая готова вести за собой, именно yeah. leading personality. Yes. Может быть, украинец не может бросать, не, не достаточно бросок. Тогда украинца не будет шансов показать себя в бросках. Но, no год сегодня не сыграли, как последний игра. Это, мог, это может, случилось, да. может случилось. Это случилось. Может случайно. Может случайно он не смог так показать себя хорошо. Но я еще сделал для несколько украинец. В прошлом году, они попали. А почему не, они могут делать то же самое в этом году, в этом сезоне? Но он свободный, а мяч то же самое, баскет то же самое. А почему не, не попали? Не знаю. Я очень рад, что Бобро очень хорошо сыграл сегодня. Это, конечно же, в каждой игре мы должны находить и позитивные моменты, не только негативные. Если говорить о положительных моментах, я должен сказать, что хорошо, что мы на той стадии, которая есть сейчас. Конечно же, плохо, что мы до сих пор еще не выиграли, но э, касательно каких-то индивидуальных, э, индивидуального прогресса игроков, конечно же, он у нас есть. Today, plan, was, Сегодня мой девиз для команды был ⁇ верьте в себя ⁇